Всем привет! Приехала девятка, уже 8 часов вечера, с таким хрустом, скреготом и писк такой непонятный. Полчаса повозились и выяснили, что это шарова пора правая негодная. Скрипить, пыщить. И обращайте внимание на трубки, может трубки тоже стучать, как все легко стучит. То есть завтра клиент поедет, купит и мы поменяем. Как-то так. Шаровая опора создала звук такой. Все видим? Шаровая опора. Как холодец, как селедка. То есть при нагрузке она придавливается и начинается скрегот, шум и все остальные удары резкие. И ну все. Как какашка. Выведь ее было дуже тяжело. Что это она. Ладно, дальше будем. Пользуемся качественными съемниками и инструментом чисто Интертул. Больше никакие инструменты мы не берем, только Интертул. Поставили новые шары опоры, поставили метки. Ну все. Поставили. Все. Сейчас позвоним клиенту, нехай забирает. 9:30 утра. Нехай забирает и все. Шаровые стоят новые. Привет. Все спрашивают, каким я пользуюсь инструментом. Ребята, вот Интертул. Полностью интертуловская система. Все ключи, все. Ну все. И набор насадок шестигранных, ударных, кстати, очень хороший. Тоже интертуловский. Мы уже прошли испытания, выдерживают. И вжим поршневых колес тоже Интертул. Все Интертул я пользуюсь. Потому что она хорошая фирма. Советуем. Купляйте. Не бойтесь. Уже проверили все испытания на них. Сейчас заказали себе еще Интертул. Полный набор на 216 единиц. И еще будем заказывать, вызывать набор на 216. То есть два набора будет у нас. И чисто Интертул. Мы на данный момент пользуемся только Интертулом. Советуем, радим. Купляйте Интертул чисто. Хороший набор.